Всем привет! Сегодня мое видео будет об обзоре двух наборов. Первый это набор от ЛКС, который называется Фея. Но это Фея бумажных корабликов. И второй набор это от Жар Птицы, дочернее предприятие МП Студии, который называется Ангел-Хранитель. Этот набор, как только вышел анонс, я сразу же и увидела и захотела себе его купить. И вот наконец-то он появился в продаже. Я хочу, наверное, начать с него. Давайте начнем. Я думала, что этот набор небольшого размера. Мне почему-то так казалось, когда я увидела анонс. Но его размер обычный А4 и размер самого, размер готовой работы 17×13. Дизайн Дарья Слесарева. Не знаю уж как. Нитки муляный хлопок, входит 20 цветов, пластиковая основа, схема и бисер. Потому что здесь, как вы можете посмотреть, вот здесь вот на небе у ангела и на крылышках вышивается бисером. Итак, сейчас мы откроем и посмотрим. У МП Студии здесь запаян набор, поэтому я, чтобы сохранить упаковку, для чего упаковку сохранить? Да просто чтобы он стоял и ниоткуда ничего не выпадало. Я сверху вот так вот прорезаю ножницами и все. И потом все это вынимаю, а потом у меня просто обычно вертикально стоит. Если что, можно там и скотчем заклеить, но мне не нужно. Так, поэтому снимем упаковку, и вот мы видим такая основа бумажная. Да, и красота невероятная. Этот ангел, он будет двухсторонним, да, как мы можем посмотреть. Вот. То есть вышивается лицо ангела и спина, да, со спины. Так, и в набор входит, смотрите-ка, 4 вида бисера. 3, что я говорю. Голубой, желтенький и красный. Бисер. Потом 20 цветов. Нет, все-таки 4 бисера. Вот еще зелененький. 20 цветов мулине. И здесь 2 пластиковые основы белого цвета, непрозрачного. Я, кстати, на белое еще не вышивала. Но я вот не знаю, я как-то еще пока сомневаюсь, на пластиковой или основе я буду вышивать. И честно сказать, я думала, что этот ангел вот половину меньше. Но это когда только еще вышел анонс. Потом я уже увидела, что он большой. И он будет вот такой вот здоровый. Также в набор входит инструкция на французском, немецком, на английском языках, на русском, здесь вот на схеме, да. Итак, в общем-то, он, мне кажется, вообще и цвета ниток очень красиво, много желтого и белого. Сейчас я только посмотрю, во сколько нитей вышивается. Так, здесь есть полный крест, 2 нити, шов назад, иголка и все. То есть в 2 нити полностью весь рисунок. И здесь есть много блендов. Бленда 3. Это немного, так просто написано по-русски, по-английски. Блендов всего 3. И написано, что у нас в избежание ошибок читайте инструкцию. Ничего здесь сложного вышивать нет. Единственная сложность для меня это размер. Это, как бы сказать, не то, что сложность, это просто большой вот так вот, да, сказать, вот. А4 размер вышивки. То есть это 20 на 30 в общей сложности, примерно так, да. Но, как бы, что там бы я не говорила, я начну это вышивать. И, конечно же, просто, я не знаю, у меня так чешутся руки, как мне не начать вышивать. Потому что и второй набор, который я выбрала в магазине Мир вышивки, да, я тоже хочу сейчас начать вышивать. Но я не начну сейчас, сию секунду, потому что у меня есть, что мне нужно сначала вышить, и вот то закончу, а потом начну. Итак, с этим мы разобрались. Теперь приступим ко второму набору. Это у нас от ЛКС техника крест.
как мы можем видеть, здесь обычная для УКС организация ниток. И давайте откроем, посмотрим. Итак, мы видим 4 палетки ниток. Нитки здесь Анкор, вы знаете. В УКС это самые мои любимые нитки из всех, какие есть муляные. Также я, значит, так, заказала лен Casual цвета молочного. Я сейчас его тоже покажу. В магазине Мир вышивки, но вышивать на льне я передумала этот именно дизайн, потому что основа, которая положена в этот набор, это прекрасная рустика 16-го каунта Аида. И я вот эту Аиду тоже никогда ни на что не меняю, как и черную, если лежит в наборе. Поэтому это вот одна из моих самых любимых основ. Поэтому ее я менять не буду в наборе. И давайте посмотрим схему. Ну, здесь, как обычно, написано, как вышивать. Это схема разработана по иллюстрации Екатерины Бабок. У меня такой есть от УКС еще одна девочка. И еще есть девочка, там курочка с яичками, с цыплятками. И девочка с яичками. Тоже от этого художника разработка. Ну и так, значит, что мы посмотрим, что схема у нас, ну, тут, как всегда, гарантийный талон, такая вот общая схема, да, как-то так она здесь изображена. Ну и потом идут вот такие вот большие-большие схемы, которые я, ну, мне кажется, ни у одного производителя, кроме УКС, не видела такого размера. Но, как показала моя практика, мне очень нравится. И вот ключ. Это у нас что? Бэкстич. Это у нас схема бэкстич, которую делает УКС. Я по такой еще не вышивала, но мне кажется, ничего, там все понятно и нормально. Потому что здесь есть бэкстич такой цветной, но чтобы было видно сами изображения ключа у нас нету в УКС, потому что здесь все значки изображены на палетках. Ну, все вышивается, я так понимаю, крестом в 2 нити, кроме вот этих контуров. Контуры, вот на них есть отдельные нитки, которые вот для контура. Они изображены и символом, который изображен на дополнительной схеме, да, и, ну, приложено, написано, что это контур. И даже нарисовано, как вышивать. Поэтому здесь никакой сложности нету. Ой, и тоже хочется, конечно же, все хочется начать вышивать сию же секунду. Но, как я уже говорила, сейчас сию секунду я вышивать не буду, потому что. Ну вот на сегодня это все. Сделала я вам обзор наборов УКС. Ничего такого необычного, а вот по студии от Жар Птицы мне было интересно посмотреть, хотя в принципе и так понятно, что там из себя представляет этот набор. Итак, повторюсь я, что эти наборы вы можете приобрести уже сейчас в магазине Мир вышивки. Ссылку на магазин, если кто-то не знает, я оставлю под видео. И сейчас покажу еще кэшел, который я еще заказала. И вот так выглядит лен Casual, его артикул, цвет, производитель Цвайгард. Casual мне нравится. Здесь, вот, кстати, не написано, что это Casual, да, зря бы. Потому что по артикулу и по цвету совершенно непонятно, какой-то каунт. Ну так вот, Casual это мой любимый каунт из льнов. Белфаст мне тоже нравится, но Casual мне нравится больше. Аида мне нравится больше 16. Так вот, я думала вот этот вот Casual заменить, да, и вышивать вот эту девочку с вот этими нитками, да, на нем. Но потом, когда я поняла, что какая идет основа в наборе, то заменять сейчас я не буду. Смотрите, еще такой момент. Ширина написана 140, но это ширина всего как бы отреза. А в магазине, то есть размер 1К написано, это, то есть, ну, четвертинка, да, от метра. Если взять метр 40 на метр, и четвертинка 50 на 70, вот это размер. И стоимость на сайте указана именно за вот этот маленький кусочек 50 на 70. Ну, в смысле, как маленький, стандартный, да.
Если вам нужно больше, то вы там должны 2 штуки написать или какой-то комментарий, что вам нужна вся ширина, чтобы они не отрезали 70 сантиметров, 140 пополам, в общем, не делили. Ну и так, замечательно. Заканчивается мой обзор. Я под таким воодушевлением очень довольна, что у меня теперь есть 2 такие набора, да еще и основа осталась в запасе, на какой-то другой ее пущу процесс. И на сегодня это все. Всем большое спасибо за внимание и до новых встреч.